А еще мы косим глазом, как бы сисю у мамы не отобрать, да? Ты моя золотая, ты моя красавица. Ребята, она умирала, она была очень тяжелой девочкой. Очень-очень тяжелой. И вот дитё уже у нас. Дай Бог здоровья. Спасибо, мамочка. Спасибо, моя родная. Спасибо за эти спасенные жизни. Да, тараканчики, куда поползли? Но двое малышей из тех, которых от необработанных в лесу нашли. Зачумленных, истощенных. Двое погибли, ребята. Осталось четверо змоша из леса и одна подобрашечка. Но здесь мы ничего не можем сделать. Ничего. Здесь только надеемся на силу материнского молочка. Все мои золотые. Ну, они вроде бы хорошо сосут. Да, возмущаемся уже. Куда пополз? Мама не там. Мама не там. Вот туда ползи. Вот. Во-во-во. Дайте маму. Срочно дайте маму. Горластик такой. Да, скорее, пока все молочко не выпили. Да, гусенички маленькие, гусенички мои хорошие. Ползем к маме. Все хорошо, деточка, ты умница. Ты моя золотая девочка. Ты моя золотая девочка. Пози. Ползите к маме туда. Оп. Расползаются уже, так смешно. Иди, ползите к маме. Ползите к маме, все учуяли. Ну, ты мои золотые, мои хорошие. Вот туда. Раз. Вот так. И все будет хорошо. Да, деточка? А я тебе угощение принесла. Я тебе дам сосиску. Вот такую.